Летают скворцы стаями, а завидев опасность, действуют как единый организм, путают противника, сбивают его с толку. Каждый скворец в стае повторяет движения соседей по полету справа и слева. Это уникальное явление называется мурмурация. Это такой скоординированный полет огромных стай птиц, скворцов, галок, ворон и других, образующих движущиеся фигуры. Десятки тысяч птиц держатся в воздухе одновременно, исполняя танец скворцов.